В місті у працівниками поліції затримано особу, 42-річну місцеву жительку, яка з продажу наркотичних засобів. Зокрема, в неї вилучено 70 мл готового до вживання стального опіву, марихуану та 15 тисяч гривень. Всі річі, докази вилучено, особи уявлено про підозру, чині кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального Кодексу України. Санкції давно статті передбачають 10 років дозволеної волі з конфіскацією майна. наркотические вещества при себе есть? Курс снимите ними, рюкзак. В рюкзаке, где что находится? Свет включите тут. Понятие, бач? Понятие, дивите. Шприц еще что есть тут деньги добыты от сбыта наркотиков доеты сумма какая сумма какая я не ну, знаю точно приблизительно 300 рублей в квартире деньги и наркотики деньги добыты от сбыта наркотиков и наркотики Денег нет. вообще нету. Нет. Вы сами наркотичные заслуги. Нет. нет. Когда-нибудь употребляли нет. наркотические средства? Откуда эти деньги? Еще расскажите. Откуда деньги? Эти? Каким От образом? От продажи чего? Каких именно? Какого именно наркотического средства? Не знаю, как он называется. Порошок, жидкость или Жидкость. <зыв> вот это. От продажи этого наркотика, mm -hmm. да? То есть ширка да. Mm -hmm. Где в квартире еще находятся запрещенные вещи? На столе, лежит. На столе где? Mm -hmm. Вот убила? баночка. такое самое вещество. коричневого цвета. Подойдите. Один кубический сантиметр вот это вещество сколько стоит? Не Продавала почему? Не почему. Так, еще что запрещенное при себе или в квартире есть? Оружие, наркотические средства. Нет. Нет. Оружие. Ну, газовый пистолет. Мой Где? Пришел. Где? В серванте лежит. Документы в Травматический пистолет, да? Не травмат, а газовый. Вы где-то работаете? Нет. А, -а, -а откуда деньги получаете? М? Деньги откуда получаете? Ну, личные. Есть откуда. Не, вообще-то работаю в Киеве. В Киеве? Нет. А когда последний раз были в Киеве? Где-то месяца два назад. 1260, девяносто 1780, 1300 тысяча триста деньги в сумме четыре пять тысяча две тысячи три тысячи двести сорок в сумме тридцать сорок в одном месте сад медицинский шприцы для чего